Здравствуйте! Рада вас приветствовать на своем канале. С вами снова я, Татьяна. Давайте посмотрим такую тему расклада. Кто посеял ветер, загнется от бури. Три варианта. Кто посеял ветер в вашу сторону, то именно этот человек загнется от бури. Кто посеял ветер в вашу сторону, тот загнется от бури. Кто этот человек, который загнется от бури, посеявший ветер в вашу сторону? Я вас благодарю за лайки, комментарии и обратную связь. И, пожалуйста, не забываем, что все-таки расклады, они общие. Поэтому будьте внимательны. Будьте внимательны. Итак, давайте будем смотреть. Тот человек, который посеял ветер в вашу сторону, загнется от бури. Кто здесь загнется от бури, посеявший ветер в вашу сторону? Выбирайте свой вариант. Что у нас свечка боком стоит. О, так. Так, три варианта. Выбирайте свой. Ставьте на паузу, если вам недостаточно времени. Ну, а мы начинаем смотреть. Мы начинаем глядеть, кто же тот, кто посеял ветер в вашу бурю, в вашу сторону, загнется от бури. Здесь целый шабаш. Здесь на вас конкретно проводили шабаши. И опять же говорят о том, что считали, что у них это все получится. Здесь говорят, занимались мазохизмом. Вот эти все недошабашники, они сидят под сущностями. Здесь женщина. Здесь женщина-колдушка, которая проводила на вас шабаши. Которая была уверена, что ей будет сопутствовать удача. Которая считала, что что осуществятся ее планы. Эта дамочка за вами наблюдала или наблюдает. Здесь две женщины. Они как семья, 3 человека. Там их 3. Заказывали на вас шабаши, проводили работенки. Они как одна семья, с одной семьи. Здесь какие-то 2 колдушки, которые за вами очень сильно следят. Вами очень сильно интересуются. Одна старая, ну, зрелая. Не буду говорить старая, зрелая. А вторая помоложе. 2 женщины. Им доставляла радость. Они решили поиграться. Угу. Молодая дамочка. Вот они тоже. Смотрите, когда вот здесь проигралась те же самые карты. И здесь. У них социальное падение сейчас. Социальное падение. Вы с этими людьми общались. У вас были какие-то общие интересы. Даже, будем говорить так, как они прикидывались другом, как мир картинный. Ага, вон оно что. Вон оно что. Угу. Смотрите, здесь говорят о том, что здесь ревностно отнеслись к вам. Здесь как ревность была проявленная. Они строили себя праведников, а сами бегали по погостам, проводили на вас работы, проводили на вас ритуалы, наводили на вас оморочки. Это 2 барышни, у которых социальное падение в социуме. Так, давайте посмотрим. Для которых очень важно, чтобы они хорошо отзывались, что они такие классные. Но они себя строили вот такими хорошими, понимаете, чистыми и хорошими. А на самом деле нет. А на самом деле, говорят, у них шаткое положение сейчас у этих людишек. Я же говорю, здесь вот
Правильно я сказала. Одна молодая, вторая постарше. Кто эти люди? Говорят, у них закрытые дороги. Вообще закрыто все. Все, что можно, у них закрыто. Непроработанные две какие-то барышни. Это рабочий ваш момент. Связано с вашей работой. Которые вас пытались, тыкали в вас пальцев, да. Получали от этого удовольствие. Настраивали людей против вас. Но их трое. Их трое. Вот здесь напали на светлого белого человека. Невинного человека. Человек свет. Весь светлый. А вас видели легкомысленной, глупой, дурной. Осуждали. Они как будто вам покоя не давали. Но там трое их все-таки крыс. Есть еще какая-то третья. Но самые-самые-самые вот такие вот. Прям вообще-вообще. Вот эти две барышни. Затейницы. И они хотели вот как вас осудить, вас оклеветать, вам навредить. Магичили на вас разными способами. Но тут вашу жизнь пытались вот как общество против вас настроить. А вас дурную славу пустить. Это все ихнее. Будут ли сегодня они за вас заказывать работу? А нет, не будет. У них полный крах. Крах, потери. Нету радости жизни. Перемен никаких нет. Здесь мне показывают женщина очень эгоистичная, которая хотела вас победить. А в итоге, говорят, попала в ужасные ограничения. Теперь сидят эти две дамочки в своих собственных страхах. Что эти барышни делали? Говорят, они не могут теперь почиститься с августа месяца. Вы в августе месяце сделали от них отливку-чистку. Сами обратились к кому-то, неважно. Но, говорят, в августе вы от них исцелились, вы от них избавились. Вы их закрыли в августе месяце, не только почистились, но вы закрыли их родовую силу. Они стали жертвами своих работ, которые они проводили на вас. Они за вами наблюдали. Через неупокоенных душ работы проводили. Говорят, у них с того момента день сурка, потому что там проводились соборная магия, да, работы. А работы через бога Одина. Жадность, недовольствие, ненасытность. Они между собой даже как вот скандалили, ссорились, обвиняли друг друга, недовольствовались. Говорят, они теперь не могут очиститься. Они даже между собой как поссорились, как обвиняют друг друга в чем-то. Одна постарше, вторая помоложе. И что вам, в общем, нужно знать об этих двух клушах, которые прям получали удовольствие, когда разрушали вас. Они с удовольствием наблюдали, настраивая против вас общество, создавая о вас плохое мнение, но при этом были ужасные сами. Ужаснее не придумаешь. Что, в общем, вам нужно знать? Ну, им, говорят, нужно каяться за то, что они сделали. Здесь наказание высших сил им. Наказание. Смотрите, здесь конкретно показывают мне, что высшие силы их наказывают уже сейчас, на сегодняшний день. Здесь наказание им от высших сил. Им нужно покаяние. Они себя считали, что они такие умные, что они такие белые, что они такие праведные, что они такие классные. В контрактах с договорами с дьяволом. Они утратили доверие к себе. Угу. Они ходят по тупикам. Они в тупиковой ситуации на самом деле. Они допустили ошибку и остались в одиночестве за то, что делали привязочку к вам. Угу. Здесь говорят о том, что они теперь от этих работ не смогут откупиться. Почему? Потому что здесь конкретно от зависти своей. От зависти своей они глазили вас, ваш успех, ваши возможности. И просто захотели вам поднагадить. А теперь они, говорят, не смогут получить очищение, откупиться от этих работ. Будут хлебать то, что заключали с темными силами договора против вас. Заключая их, проводя шабаши на вас.
Я думаю, вашим недоброжелателям понравится. Они в таком дерьме еще не были. Попробуют заодно, как это. Так, второй вариант. Здравствуйте. Кто посеял ветер? Будет бедный от бури. Человек очень властный. Человек, который не мог вас отпустить. Вот, не хотел отпускать. И проявлял жадность в вашу сторону. Этот человек сейчас в бездействиях. Здесь даже, я бы сказала, что погостные работы и защита рода бездействуют, не работают. Человек, который считал, что он под охеренной защитой, что у него есть заговоры, что у него есть знания. Здесь женщина у вас. Женщина, которая в конфликте с вами. Женщина, которая может употреблять спиртные напитки. Находиться как-то вот... Находиться в каком-то негодовании. Вот почему-то говорят, как утешает свое больное сердце, как в алкоголе тонет. Здесь какая-то женщина, которая может не иметь семьи, не семейная. Она как не может построить свою личную жизнь. Женщина очень агрессивная, обидчивая, токсичная. Мне здесь показывает, что вам женщина очень сильно завидует из-за того, что у нее вот не складываются отношения с мужчинами. Она как будто вам очень сильно позавидовала. Но при том здесь барышня, которая хотела бы доминировать вами, да? Доминировать, управлять вами. И она как будто вот как назойливо себя вот навязывала, да? Навязывала. Она к вам делала привязочку. Притом это барышня, которая гадает что-то, предсказывает, занимается картами. У нее как личная жизнь не ладится. Не складывается. Она как не может себя проработать. Ее как мужчины не хотят. Она какая-то сама по себе токсичная. Почему-то говорят, от нее как уходят мужчины. Что это за барышня? О, Боже. Здесь женщина вот сама по себе одинокая. У нее какая-то болячка неизлечимая, от которой она уйдет в мир иной. Она ничего не добилась с того, что она хотела бы. Притом эта барышня занимается оккультными знаниями, искушалась, но магичила на вас в тайне. Вы с ней общались. Вот у вас было общение с ней. Было общение. Но она по отношению к вам нечестная. Нечестная. Знаете, мне такое складывается впечатление, что вы с ней общались. Пытались ей помочь, успокаивали, утешивали в ее каких-то трудных моментах жизненных. А потом вы узнали, насколько она нечестная сама по себе. Но она втайне на вас магичила. Втайне. И хотела вам устроить страшный суд. Вы перестали с ней общаться. Перестали.
прекратили свое общение. И она осталась в одиночестве своих проблем. Заказывать сегодня на вас какую-либо работенку. Здесь больше показывает мне, что не как о заказе работе какой-либо, а о том, что она не может сложить свою личную жизнь. Личную жизнь она не может обустроить. Нет, ничего она не заказывает. Здесь больше идет о том, что она больше думает о своей личной жизни, о том, что она одинокая, о том, что у нее ничего не складывается. Это могут быть и какие-то страхи, и переживания, и депрессии. И она как в мужских энергиях. У нее какие-то проблемы со здоровьем серьезные. Серьезнейшие у нее проблемы сейчас со здоровьем. И она не знает, что ей делать, как ей теперь быть, и кто ей может помочь. У нее нету семьи. У нее нету семьи. Чтобы кто-то о ней позаботился, чтобы кто-то ее поддержал. Вот личная жизнь у нее вообще не складывается ни с кем. Что здесь? Говорят, она в закольцовке, вы ее закрыли. Исцеление рода невозможно. У нее нету защиты рода. У нее идут разрушения сейчас в различных сферах. Она делала стяги-перетяги через христианского эгрегора. Пыталась своровать то, что по праву рождения принадлежит вам. У нее проблемы с детородкой по-женски. На ней вообще венец безбрачия. Она воровала ваш ресурс просто нагло. За это и получила звездюлей. Все стало на свои места. Очень токсичная женщина. Вот мужчины ей не увлечены абсолютно. Она сама в мужских энергиях. Одинокая. А любви хочется. А ее нет. Вот эта барышня свернется от бури. Она посеяла в вашу сторону ветер, но свернется от бури. Что вам нужно знать об этой дамочке? Ну, она в мужских энергиях, барышня. Она работала с неупокоенными душами, проводила шабаши. Она в оморочках сидит. Здесь высшие силы ее закрыли. Ее ждут страдания и испытания за те договора, которые она заключала с темными силами. То, что она колдовала. Там демоническая сущность сидит. Она зомбированная. Она как зомбоящер сидит. Она пыталась своровать вашу жизнь. Говорят, ее закрыли высшие силы. И она не избежит своего наказания. И она сейчас в страхах сидит. Она не знает, что ей делать. Она не знает, как ей быть. Понимаете? Она проявила очень большой эгоизм. Ее высшие силы за это закрыли. И наказание будет для всего рода. Страдания и испытания на ее род ляжет. За ее грязные дела, которые она воротила в вашу сторону. И ей страшно, боится она. Потому что есть какие-то серьезные проблемы со здоровьем, которые она теперь не знает, что с этим делать, как ей быть, как ей эту ситуацию изменить. Третий вариант. Кто посеял ветер, будет пожинать бурю. Или снесет буря. Этот человек уже получает откат из-за сделки с дьяволом. Человек энерговампир. Здесь женщина. Женщина, которая находится в зависимостях. Женщина, которая с вами соперничает.
У этой дамочки проблемы с деньгами, безденежье. Здесь у вас магическая борьба с ней была. Дамочка, которая плела у вас какие-то интриги, сплетни, раздувала. У нее закрытые пути дороги, она возродиться не сможет. Пытается начиститься, пытается делать какие-то ритуалы, которые не работают. Она как двуручница, и чистками занималась, и магией. Тут человек конкретно занимался магией. Угу. Она ребенка пытается спасти. Она пытается спасти своего ребенка. Чистит какого-то своего ребеночка. Там привязки есть на ее ребенке. Так, смотрим, кто эта барышня, которая загнется от бури. Ну, что я могу сказать? Это женщина, энергетический вампир. Женщина, которая одержимая бороться с вами. Она двуличная, у нее раздвоение личности. Она вообще сидит в каких-то иллюзиях, в каких-то... Здесь как вот... У нее в доме какие-то скандалы. Здесь какая-то мамаша. Может, у нее дочь и сын есть. Она как будто вот не заботится о своих детях. Тут какая-то семейка. У них ссора, конфликты, скандалы. Да, они конфликтуют. Там вообще вот скандал на скандале. И она пытается очиститься. И очистить свою семью. Сейчас посмотрим, кто это. Потому что здесь одна старая старушка, женщина в возрасте, вторая помоложе и какой-то еще молодой парень. Нуждаются в признании. Захотела какого-то признания для себя и попала в свою собственную ловушку. Знакомство в интернете у вас с этой барышней. Она понесла поражение. Эта барышня что-то транслирует и что-то вещает. Угу. Она за вами наблюдает. И смотрите, здесь что самое интересное. Сейчас. Она не говорит правду. Она говорит то, что она хочет видеть. Как она хочет видеть. Она не обладает никакой информацией. У нее большая задница, большие проблемы. И она себя строит силу, что она обладает какой-то силой. Что она тут феникс. Что она тут с даром, говорят. Пустая. Эта личность что-то транслирует, вещает. Но она за вами наблюдает. Столкнулись вы где-то в пространстве. Но их трое. Почему-то говорят, вот как семья. Там есть парень, есть молодая женщина и более постарше. Вот их как трое. И они между собой, там вообще нет уважения в отношениях. Да, вот в семье. Будет ли она сегодня заказывать на вас работу? Вот их трое показывает, которые хотят достичь своих поставленных целей. Получили тяжелый опыт. И вот они втроем и вышли. Смотрите, видите, как они с вами бунтуют. Как они бунтуют. Какая борьба здесь у вас конкретная. И мне показывает, у нее там... Они там как все этим всем занимаются. У них как семейный какой-то подряд, семейный какой-то ковен. Там вся семейка этой херней занималась, и все втроем стали жертвами. Теперь между собой... Да ничего они не заказывают, они вообще в ограничениях, они попали в полные ограничения.
Здесь реально семейка какая-то. Которая с вами боролась. Показывала, какая она мудрая, сильная, деловая. А в итоге, говорят, пустая. Кармическая ситуация, она не просто так. Это человек, который как кармический палач, да. В этого человека, ну, это семейство, да, проявляло жадность в вашу сторону. У них пробитая защита, пытаются чиститься. Это, говорят, этому вообще не судьба. Тут вообще повыпендривалась, говорят, непонятно к чему. То, что она делала, оно не работает. А она как не могла принять поражение, говорят. Считала себя, что она крутая, что она тут вообще всех порвет и убьет, и короче, и я грозная. Тут, говорят, много чего она вам наворотила в вашу сторону, заказывала эти все работы. Гордыня у нее непроработанная, делала вас живым щитом, но это ничего не дало. Она очень много усилий приложила в вашу сторону. Хотела закрыть вам пути дороги, а закрыла все свои. А теперь за ней должок есть. Они там втроем с ума сходят. Друг друга обвиняют, конфликтуют, скандалят. Выясняют отношения. Интересно у вас тут, да? А на самом деле, если вот брать вот с этих трех, здесь целое семейство на вас магичило. Это женщина или мужчина? Женщина. Женщина зрелая. Женщина вот эта постарше. И у нее еще вот как семья. Какой-то рядом. Может, это сын и дочь. Дочь старше, сын помладше. Это женщина. Хотела с вами разрешить. Она же и тайная жрица. Здесь мне показывают вот еще какие-то два кренделя возле нее. Они там как втроем с вами боролись. Как втроем. И в итоге, говорят, им троечка мечей, и всем будет по мечам, и всем будет конец. Они не выкарабкаются. Тут такую кашу заварили. Тут кашу заварили. Еще какие-то два колдуна здесь возле нее. Еще два. Посмотрим. Этот, говорят, в азартные игры играл, да? Этот, говорят, вообще больной на голову. У этого человека вообще, говорят, безысходная ситуация теперь. Этот может даже бухать. Полностью в разочарованности. Удача ему не сопутствует. Не знает, что ему теперь как делать и как быть. Ну, говорят, он как сошел с ума или до сумасшествия дошел. Этот самобичуется. Как отказывается от трансформации. Тоже воевал с вами чужими ручечками, да? Нападал на вас. Быдло, говорят, редкостное. И он был в ахере от того, что это все не работает. Платил деньги по всему миру. Да, это мужчинка. Мужчинка-спасатель. Считал, что у него все под контролем. Он, говорят, вам хотел отомстить. Но здесь, как знаете, такое складывается впечатление, что подтянулись какие-то еще лохомоны, которые там решили вступиться и с вами разрешить данную ситуацию. Как сговор против вас. Но получили все по щам, и я вам скажу так. Вот это их нежелание отомстить, прихоть вот этой барышни, колдушки, да, в пространстве, оно боком выйдет для всех одним путем. Это смерть. И они, сука, сидят в страхах. Они сидят в страхах. Они реально понимают, что тут вообще просто без вариантов. А здесь или вы, или вас, но у вас тут конкретные магические войны были. Или есть. Но то, что я вижу по картам на данный момент, вот та ситуация, которая есть, они тут реально получают по щам такие, что просто. Конкретно. Хорошо. Давайте посмотрим,
что, в общем, вам нужно знать об этих всех крысах. То, что им конец. Карта смерти. Они допустили ошибку. Они загнали себя в собственную ловушку, с которой они выбраться не смогут. Им затмение. Они допустили очень много ошибок, которые уже ничем не подотрешь, не сотрешь, не перепишешь, не переделаешь. Ничего ты уже не сделаешь. Вот такие у нас были 3 варианта. Здесь соперничество, конкуренция. Здесь реально конкуренция. Женщина стала просто... Увидела себе соперницу, решила поиграться. Ну, заигралась так, что теперь ей будет печальное окончание ее игры. Вот такие у нас 3 варианта. Пишите свои комментарии, берегите себя. И всем до новых встреч. Всем пока.